Здравствуйте, уважаемые эксперты. Меня зовут Петр Илья. Я ученик 9 А класса школы номер 25. Разрешите представить вам проект «Видовой состав и таксономическая структура альгофлоры водоемов в ресурсном резервате Кинкиме». Актуальность работы заключается в том, что бассейн Средней Лены изучен недостаточно. Фитопланктон является важнейшей экологической группой в гидробиоценоза водоемов различного типа, основной продуцент первичного органического вещества, на базе которого существует все живое в водоеме. В настоящее время водоросли фитопланктона Кинкиме озера Апа-Анна начаты изучаться с 2019 года. Цель работы – ежегодное изучение разнообразия водорослей Кинкиме и озера Апа-Анна. Для этого поставлена следующая задача. Научная новизна. Впервые начато мониторинговое исследование водорослей Кинкиме озера Апа-Анна. Выявлено 128 видов, из них 8 видов редкие для альгофлоры Якутии. Наши исследования проводились в местности Апа-Анна на ООПТ у самого озера и у реки. Исследование водорослей фитопланктона Кинкиме озера Апа-Анна проводилось на 3 станциях в июне 2019 и сентябре 2020 года. Всего собрано 30 проб воды на количественный и качественный состав. Отбор проб на качественный состав произведен планктонной сетью Апштейна и фиксировался 40% раствором формальдегида. Определение видового состава проводилось на фиксированном материале в лагере Кинкиме и в последующем в Институте биологии под руководством научного консультанта. Для центральной биологической характеристики озера использовались расчет индекса совокупности Пантли и Бука. Выявлено с реки Кинкиме 46 видов из 34 родов, 22 семейств, 18 порядков, 6 классов и 5 отделов. Преобладали больше диатомовые. Также составили систематический список водорослей за 2019 и 2020 года. Красным подмечены редкие для альгофлоры виды Якутии. А в озере Апа-Анна выявлено 78 видов из 55 родов, 40 семейств, 27 порядков, 11 классов и 8 отделов. Также преобладают диатомовые. В озере Апа-Анна выявлено всего 6 редких видов. В результате следует отметить, что фитопланктон в летний период был наиболее разнообразным, чем осенью 2020 года в озере Апа-Анна. Это свидетельствует о том, что из-за разности температур и сезонности некоторые виды выпали, а в озере Апа-Анна больше всего преобладали также диатомовые. Эколого-физические показатели за 2 года. Количественные показатели в реке Кинкиме озера Апа-Анна низкие в июне 2019 года и средние в 2020 году. Эколого-физический анализ. По показателям ареалов в основном формировали космополиты. По месту обитания преобладали планктонные реки Кинкиме, а в озере Апа-Анна – обрастатели. По отношению к содержанию солей в воде доминировали индифференты. В слабошершой и шершой среде наибольшим разнообразием отличились рекументальные виды. По санитарно-биологической оценке в июне 2019 года отнесен к 2 разряду чистоты воды, а в 2020 году к 3 разряду чистоты воды, а в озере Апа-Анна все так же слабо загрязненные воды. Двухлетние результаты исследований показали, что видовой состав водорослей Кинкиме озера Апа-Анна разнообразный и представлен широко распространенными видами. В реке Кинкиме всего выявлено 46 видов, и также выявлены редкие для альгофлоры виды Якутии, из красных водорослей и сине-зеленых. В озере Апа-Анна выявлено 78 видов. Преобладали диатомовые и по количеству показателям сине-зеленые, из-за чего сине-зеленые вызывали цветение воды. Установлено, что с увеличением численности и биомассы водорослей возрастает показатель биологического загрязнения воды, ухудшается ее качество.
По санитарно-биологической характеристике воды Кенкими чистые, свободные от органического загрязнения, а в ходе АПА с учетом биологических показателей и индекса сопромности можно считать эвтрофными и высокоэвтрофными, а водные средне загрязненные. В связи с этим существует необходимость мониторинговых досрочных гидробиологических наблюдений модем присутствием изолата Кенкими. Спасибо за внимание.